Если мы говорим о работе пилота, то это тот вариант, когда человек учится всю свою жизнь. Я пролетал больше 30 лет и продолжаю учиться. Стандартный, как мы называем, линейный летчик проходит как минимум раз в год наземное обучение которая включает в себя как теоретические дисциплины, так, в общем-то, и ревью всего того нового, что произошло за год. Это раз в год. Обязательная тренировка по использованию Safety Emergency Equipment самолета. Далее, уже непосредственно связанная с, летным, с летной работой, это раз в год так называемый line check, то есть это когда пилот проверяется в условиях рейса. Это раз в год. Ну и два раза в год это обязательный э, так называемый recurrent тренинг на тренажере. Мы их называем full flight simulator, то есть это подвижная кабина, в которой максимально приближенно имитируется кабина реального самолета, соответственно, с визуализацией и возможностью воспроизведения любых отказов, которые могут быть на самолете. Тренажер позволяет симулировать э, огромное количество разных ситуаций, которые связаны именно с отказом. Основная суть этого ⁇ дать попробовать, не попробовать, не просто попробовать, а именно обучиться, восстановить свои навыки, э, освежить их, э, обучиться чему-то новому э, в условиях максимально приближенных к тем, которые могут быть в полете, на реальном самолете. То есть два раза в год, это по два дня, первый день это... Recurrent тренинг и второй день это OPC, LPC, это Operator Proficiency Check и License Proficiency Check. Второй день это производится экзаменатором, Type Rating экзаменатором и на основании License Proficiency чека происходит продление свидетельства пилота на следующий год. То есть вот это вот минимальный, я описал минимальный э, тренинг-процесс, который происходит с пилотом в течение года. Кроме этого добавляется это дополнительный Dangerous Goods тренинг, это раз-два года. И это еще не все. Если в течение года или к какому-то сроку э, происходят какие-то новые введения в, вообще в индустрии, то... И это требует дополнительного тренинга. Такой тренинг проводится. Вот. Можно перечислять еще достаточно долго, но основное я уже сказал.